Итак, неделю назад мы получили ключи от нашего нового дома, и, конечно, первым делом мы принялись его переделывать под себя. Стали демонтировать потолок, безжалостно избавляться от старых обоев, приводить батареи в нормальное состояние, и изначально мы думали, за недельку справимся. Но знаете, как бывает, аппетит просыпается во время еды, так и у нас во время ремонта. Планировали одно, а в итоге все развернулось намного масштабнее. Стены мы, конечно, не крушим, но к переезду у нас готово все только на 30%. А так хотелось уже переехать. На данный момент стены загрунтованы и почти готовы. Висят 2 люстры, покрашено 2 потолка и, конечно, пришло много-много доставок для уюта. Ну и ладно, продолжение наших переделок в следующей серии.